Ой, тут даже меня видно. Слегка. Да, Рома? Огонь горит. Огонь горит, да. Огонь горит у нас потихоньку только, еще только мы. Громко. Ну, громко. Сильно будет тоже гореть. Разожжется сейчас немножко. Разгорится, но там бумажка горит. Бум-бум. Огонь. Да, и будет делать бум-бам огонь тогда, да. Тогда дверку совсем закроем. Трубку. Огонь. Да, в трубу. Огонь туда. Дым уходит. Огонь. Трубу. Труба там есть, да. Труба. Сверху труба. Внутри огонь. Да, Рома? Тёп-тёп ты делаешь? Ну, что-то там горит, не знаю, правда, что именно. Палочки или бумажка. Пошло все. Ну, так закрывай тогда, наверное. Кто это тут пришел? Огонь. Рома пришел посмотреть на огонь? Ну. Замечательно. Ты хочешь еще к маме сюда залезть на кирпичик? А мама куда же денется, по-твоему? Папа там какие-то шурым-бурым устроил. Ой. Пойдешь смотреть? Палочки горят, тепло, хорошо, красота, можно жить. Ну, почти можно жить. Да, Рома? Почти что можно жить. На будущее тут растопка всякая, дрова. Там вон тоже дрова есть. Тут дырка в стене. Папа там, ну, шурум-бурумает. Да, кто-то принес что-то, какую-то крышечку откуда-то. Вот так вот прям ляжешь? Нет, Ром, это спички детям не игрушки. Огонь. Ну, потому что огонь они разжигают. Вон какой там огонь уже загорелся. О, прям какой-то большой полежка загорелась. У мамы батарейка-то только кончится так. Рома тут пришел. Да, трубочки надо обходить, правильно. Как там?